поддельный мешок, а подарок дал. Эх, Ивашка, не важно какой мешок, главное верить в новогоднее чудо. Молодец, ежик, быстро соображаешь. Ой! Ой! Помогите! Ой! Вытащите меня из этого ужасного мешка! Я больше не буду! Спасите! Помогите! Ой! Ой! Али! Ап! Итак, дорогие друзья, сегодня в нашей студии непредсказуемая встреча. Встреча Жары Джаги и Деда Мороза. Итак, смотрите. Добрый вечер. На курорт-то я, кажется, не долетела, да? Ну так погода-то не летная. Ой, прости меня, Дедушка Мороз. И вы, ребята, простите, что хотела вам праздник испортить. Я, правда, честное слово, так больше не буду. Ну что, друзья, по старой-то новогодней традиции простим Жару. Мы тебя прощаем. Спасибо. А за новогоднюю пальму будет тебе подарок от меня. Мне подарок. Ей подарок. Да, подарок. Он тебе сейчас очень пригодится. Какая красивая. А какая теплая. Спасибо, дедушка, ты такой добрый. А какой замечательный этот праздник. Новый год! Было в нашей сказке много смеха и веселья. Заряжаем мы любого новогодним настроением. Даже Жара Джага этот праздник полюбила. Подарок получила. Сегодня пальму нарядили мы как елку, чтобы праздник получился очень громко. Хорошо, когда Дед Мороз на что приходит, эту песенку заводит. Елки-елки, снежок тусовки, скоро он, Новый год. И у пальмы заведем мы хоровод. Эй, хоровод, эй, скоро вместе дружно встретим Новый год. Алло, это Баба Яга. Жду вас на острове Кокос. Будем Новый год встречать. Вот и Новый год.